Приветствую! Мечта многих – классическая баня с бассейном. Сегодня на примере реально существующего проекта разберемся с вами, как построить такую баню, насколько это дороже и стоит ли в каждой бане делать бассейн, какие есть альтернативы. С вами Гурьянова Анастасия, ведущий дизайнер компании «Покров». Когда мы начинаем проектировать баню с бассейном, важно определиться, помещается ли она вообще на вашем участке. Под бассейн нужно не менее 6 метров в длину. Это нормальный плавательный бассейн, в котором можно поставить противоток и полноценно плавать. Если это круглый бассейн, он должен быть не менее 5 метров в диаметре, иначе просто будет неудобно. Также нам необходима парилка, помывочная, зона отдыха, потому что зачем вам такая крутая баня, если вам там негде отдохнуть. Все это нужно рассчитать. На парилку с помывочной уйдет порядка 10 квадратных метров. Про бассейн мы уже поговорили. Комната отдыха определяется опционально. Тут важно, будет ли у вас там зона барбекю, кухня, может быть, какое-то спальное место. Все это складывается в некий комплекс, который нужно удобно и красиво расположить у вас на участке. В нашем проекте была довольно сложная задача. Участок под застройку совсем небольшой, порядка 17 на 13 метров. И в этот участок нужно было вписать баню с довольно-таки большим бассейном, 6 метров в длину. Мы успешно с этой задачей справились. Также у заказчика был важный запрос, чтобы в бане и в бассейне было очень много света. Мы расположили огромные панорамные окна, чтобы этот темный угол не был такой ловушкой, чтобы там был по-настоящему хороший, красивый свет. Бассейн, естественно, мы сделали крытым. Всегда стоит останавливаться на таком варианте, потому что открытый бассейн – это всегда сезонная история, он требует большого обслуживания и, в общем, это всегда проблемы. Далее определяемся с планировочными решениями. Чтобы вам в вашей бане было удобно, вы должны продумать все сценарии, маршруты, методы и типы парения, которые приятны и нравятся только вам, и которые подходят к состоянию вашего здоровья. Многие вещи решаются только индивидуально. Также нужно понять, сколько человек одновременно может париться в парилке, чтобы выбрать оптимальный для нее размер. Вот из всех этих нюансов складывается техзадание. Наш заказчик выполнил для нас абсолютно великолепное, лучшее в истории Покров техзадание. Он сам все расчертил с размерами, показал, как ему нужно. Мы очень быстро вышли на нужный результат. Когда заказчик такой мотивированный и отлично понимает, чего именно он хочет добиться, мы довольно аккуратно вносим правки. В данном случае мы предложили разместить гостиную с кухней не вдоль стены, как изначально было нарисовано. Она получалась слишком вытянутая, как вагон, совсем не освещенная. Сделали ее угловой, добавили окна, расположили затоп печи снаружи парилки так, чтобы топка, наверное, сделаем стеклянную дверцу, была видна из бассейна и можно было наслаждаться огоньком. Конечно, хотелось бы расположить вообще в торце бассейна этот затоп, но никак не получится, мы в таком случае лишимся окна в парилке. Вот такой путь бесконечных компромиссов дает хороший результат. Думаю, что баня выходит отличная. Конечно, классическую баню нужно строить из бревна. И для данного проекта мы выбираем лиственницу. Это очень логичный выбор, ведь в бане с бассейном будет невероятное количество влаги. И лиственница, как никакая другая древесина, прекрасно справляется с этой задачей. Она не гниет, и еще она очень красивая. Что касается сруба, это будет 36 диаметр. На столбы и слеги мы возьмем диаметр порядка 70 сантиметров с красивыми комлевыми розочками. Канадская рубка, элементы постбим создадут прекрасный дуэт. У нас будет крепкая, ладная банька. Что касается бассейна, технология будет очень сильно зависеть от вашего запроса. Если вы хотите плавать и совершать прыжки, это должен быть довольно длинный бассейн с большой глубиной, от 2,5 метров. Обязательно, это важно для вашей безопасности. Будь то железобетонная конструкция или композитная чаша, все эти вопросы решаются на стадии инженерного проектирования с обязательными геологическими изысканиями, чтобы понимать состав почвы и какие-то возможные опасности. Также важно понимать, что для большого бассейна вам в здании вашей бани понадобится техническое помещение. Скорее всего, оно будет цокольное внизу. Возможно, в некоторых случаях расположить его и на поверхности. Будь то скиммерная система или переливная, будет у вас противоток или не будет. Вот масса нюансов.
так же, как и в парении, да, вот какая парилка вам нужна, это зависит от того, как вы хотите плавать и как вы хотите париться. Поэтому все эти вопросы индивидуально обсуждаются. Оборудование для бассейна стоит недешево, обслуживание также. Цена начинается от миллиона и до бесконечности. Все зависит от вашего запроса. Обращайтесь к нам, мы подробно расскажем вам, как сделать бассейн, уложиться в ваш бюджет и ваши пожелания. Какая есть альтернатива, если вы не хотите или не можете делать большой бассейн? Конечно, это купели. Тем более, если у вас стоит задача просто создать контраст, попасть из горячей бани в холодную атмосферу, конечно, это купели. Можно сделать одну или две купели, предназначить один чан для контрастного купания, а второй для отдыха, такого спа с травами, вымачивания в теплой воде, как в русских сказках, где была вода кипяченая и вода студеная. В общем, вариантов много, и купель – это очень хороший альтернативный вариант, который позволит вам получить необходимое удовольствие и здоровье от бани, при этом не ведет вас большие расходы, потому что бассейн делать, конечно, дорого. Бассейн в бане довольно сложное техническое решение. Но если вы хотите настоящее спа для полноценного отдыха, то, конечно, этим стоит заморочиться. В настоящий момент для этого проекта мы делаем инженерные сети, рабочий проект для фундамента, составляем точную смету и погнали к стройке. Вам желаю всего хорошего. С вами была Гурьянова Анастасия. Подписывайтесь на наш канал. Пока!